количество уменьшается из-за неразумной деятельности человека. Одни из самых древних обитателей на Земле насекомые богато и разнообразно представлены в экспозиции. Среди них жук-олень, который уже более 50 лет не встречается на территории Латвии. Среди бабочек редкими являются павлиний глаз, махаон, черный аполлон, а к ядовитым относятся бурая медведица. Диорамы создают живые уголки природы. Здесь вы можете увидеть самых характерных представителей флоры и фауны.